Сегодня я хочу вам рассказать одну страшную историю о том, как маленькой девочке захотелось любви, и она решила скачать приложение Tinder. Она стала просматривать множество разных анкет, разных парней, но ни один ей не нравился. До тех пор, пока она не увидела того самого. Это была любовь с первого взгляда. Они договорились о встрече в дорогом и красивом ресторане. Девочка надела свой самый лучший наряд, пришла в назначенное место и... Я хочу поведать вам историю о мужчине, который очень сильно любил играть в казино. Он всегда выигрывал, без исключений. Но один раз он проиграл все деньги, а потом продал душу дьяволу и... А я вам расскажу историю про девочку, которая всегда и везде опаздывала, потому что не умела планировать свое время. И один раз она в спешке перебегала дорогу. И... А если бы вы ходили в ДДШ, вы бы научились принимать только правильные решения. А если бы вы ходили в ДШ, вы бы знали, что такое финансовая грамотность. Если бы вы ходили в ДДШ, вы бы научились планировать время.